Малыш, зелье почти готово. Осталось только добавить лук. Да, Джина, добавь лук, и мне кажется, что ты неправильно мешаешь. Малыш, да все я правильно мешаю. Питомцы, я дома. Почему меня никто не встречает? Вы что, опять играете в ведьмаков? А мы готовим тебе печенье, поэтому жди, Милана. А, хорошо, тогда вот вам книга бабушкиных рецептов, а я пока пойду руки помою. Малыш, нам не надо готовить печенье, у меня есть план. Так, печенье высыпала, думаю, наш план получится. Питомцы, я уже помыла руки, иду пробовать. Вау, это вы мне все приготовили? Так, сейчас попробую. Как это вкусно. Фух, пронесло. Ну что, Джина, теперь можем и отдохнуть? Да, малыш, мы за сегодня так устали. Ребята, ну а если вам понравился формат таких видео, То ставьте лайки. И на канал подписаться не забудьте. всем пока!